Сегодня темой нашей передачи будут платежи за границей. Какие подводные камни можно обнаружить заранее и подготовиться к разным ситуациям. Но в самом начале передачи я бы хотела отметить некоторые очень важные моменты. Во-первых, отпускные кажутся нам подарком судьбы, который можно без остатка потратить на отдых. И мало кто задумывается, какую зарплату он получит потом. Но нельзя обольщаться и тратить все до копейки. По возвращению из отпуска должна оставаться как минимум половина отпускных. Хочется, конечно, в отпуске расслабиться и не считать каждую копейку, но все же траты, особенно в поездках на курорты, должны быть разумными. Во-вторых, важно правильно подготовиться к предстоящим платежам, особенно если вы едете за границу. Сегодня в качестве гостя у нас в студии Лугинов Афанасий Иванович, заместитель директора Якутской дирекции по развитию бизнеса филиала «Газпромбанк», эксперт по инвестиционной и финансовой грамотности, общественный деятель, меценат. Здравствуйте, Афанасий Иванович. Добрый день. Да. Тема нашего разговора сегодня – банковские карты в отпуске. И первый вопрос. Какие способы оплаты за границей действуют в настоящее время? Классический способ – это наличные средства, да, он испокон веков, наверное, существует, и его никто не отменял на сегодняшний день. А второй момент – это карты, да, пока только два способа у нас придумано. Карты бывают разные, да, особенно сейчас в текущей ситуации, внешней в том числе, да, нужно здесь действительно грамотно подходить, и как раз в сегодняшнем эфире мы об этом расскажем. Да, и ведь самый простой метод оплачивать покупки за границей – это наличная валюта. И вот давайте начнем наш разговор с того, сколько же можно вывозить валюты из России, например, выезжая куда-то за границу. На сегодняшний день законодательством установлено ограничение в 10 тысяч долларов, это эквивалент. То есть в любой другой валюте, да, но эквивалент пересчитывается на 10 тысяч долларов. При этом, скажу так, что не всегда это проверяется, не всегда пересчитывают, сколько у вас есть, да. Нужно иметь в виду, что 10 тысяч долларов ограничения, если чуть-чуть больше, может, это и не заметят, да, это уже на свой страх и риск, и ответственность каждого человека. Вот, в пределах этой суммы без проблем. Это временные ограничения, а вообще до вступления, там, скажем, в этих временных ограничениях, связанных со специальной военной операцией, можно было 10 тысяч долларов без декларации, все, что выше, с декларированием. То есть можно было больше. Сейчас, в принципе, нельзя по закону. И как вот на ваше усмотрение, хватает ли этих средств в поездке, например, в Турцию? Конечно, это для среднестатистического человека это более чем достаточно. При этом это же сумма на одного человека. Если выезжать семьей, то 10 тысяч на одного, 10 тысяч на другого. 10 тысяч в сегодняшних деньгах – это миллион практически, да? Если по курсу посмотреть, плюс-минус, да, он меняется каждый день. Поэтому более чем достаточно абсолютному большинству людей. При этом мы же говорим только о наличных деньгах, да? Безналичные деньги, они без ограничений не декларируются. Почему? Потому что они считаются, что находятся внутри Российской Федерации. Счета же в российских банках. Соответственно, деньги, которые мы на карточках везем, они считаются внутри России, не подлежат декларации, не подлежат каким-то ограничениям. Тогда здесь уже появляется такой новый вопрос. А если человек открывает счет в иностранном банке? Да, он может открывать в иностранном банке счета, не все, правда, да, например, госслужащие, там, сотрудники силовых органов правоохранительных, они имеют определенные ограничения внутренние, да, не имеют права открывать. Первый момент. Второй момент. Какие ограничения, какие суммы, здесь зависит уже от законодательства, в том числе тех стран, в каких банках вы открываете ту или иную карту. Плюс есть вопрос того, как вы будете туда пополнять эту карту. Да? То есть если это будете делать переводом, то тоже 10 тысяч рублей эквивалент разово. Конечно, это можно там несколько раз делать. Вот. Плюс что еще там? Вопрос того, что люди, они обязаны информировать налоговый орган в соответствии с валютным законодательством о том, что у них за границей открыт счет. Такой. Это сложная процедура или это несложная процедура? Вы знаете, если говорить о картах зарубежных банков, то сейчас это несложно. Достаточно иметь паспорт, деньги, да, и уже карту можно открыть. Наши российские банки сегодня предлагают сервис по заказу
карт зарубежных банков. Как правило, это банки дружественных стран, Таджикистан, Кыргызстан, где-то Армения. Вот, то есть это, в принципе, несложно. Самое главное — изучить тариф, подобрать удобные для себя лимиты, в том числе, да, по количеству покупок, к сумме покупок, по количеству снятий, сумме снятий и порядок там, ну и удобство приложения тоже имеет значение. Это, конечно. И смотрите, у нас же по стране действуют карты МИР. В основном у всех сейчас карты МИР на руках. А за границей действуют карты МИР? Да, но не везде. Если бы не внешние ограничения, то, в принципе, количество стран, которые принимают карту МИР, было бы достаточно много, и оно бы постоянно росло. Почему? Потому что российских туристов все-таки много, да, у нас страна холодная, и мы любим на моря выезжать, и 140 миллионов жителей — это больше, чем в любой другой европейской стране. Поэтому наши туристы, они хоть и, может быть, ниже по платежеспособности, чем европейские, но их больше, да, и они более охотно тратят деньги. Поэтому они представляют ценность. Но на сегодняшний день, к сожалению, в силу политических обстоятельств, да, во многих странах прекращают обслуживание карт МИР. Тем не менее, порядка 10 стран можно выехать с этой картой, да, с нашей платежной системой и рассчитываться. Это дружественный там Кыргызстан, например, да, который до недавнего времени принимал, Таджикистан, Куба, например, да, принимает, Мальдивы, Белоруссия, Египет в ближайшем будущем должен начать принимать наши карты. Арабские Эмираты, по-моему, были в этом списке. Арабские Эмираты были в списке, но они вышли. Турция тоже прекратила сотрудничество из-за давления санкционного. Вообще актуальный список нужно узнавать в контакт-центре самой национальной системы платежных карт. И можно, сама платежная система, она старается актуализировать информацию в Википедии, в интернете, да, и это достаточно актуальная информация. Если какую-то статью посмотреть, то она может быть не актуальна. Именно Википедия, там платежная система актуализирует информацию. Либо 8800 контакт-центра национальной системы платежных карт, которая является владельцем бренда МИР, да, и карты. Можно там звонить и каждый раз узнавать перечень стран актуальных, где карта МИР принимается. При этом хотелось бы напомнить то, что ситуация быстро меняется, да, если сегодня принимают, завтра, может быть, уже не будут принимать, да, поэтому запасной вариант должен быть обязательно. Да, с картой МИР мы едем, но еще наличка немножко всегда должна быть, да, не храни все яйца в одной корзине. Да. И еще один важный момент, то, что карта МИР может приниматься, да, вот я просто лично, когда был в другой стране, да, на Кубе, вот в марте, в апреле, столкнулся с тем, что карта МИР одного банка принимается, другого банка не принимается. Такой нюанс тоже может быть. Но это в одном магазине, во всех других такой проблемы не было. То есть это при оплате? При оплате именно картой, да. То есть так получилось, что одна карта не принимается, оплатил другой картой. Но в других такой ситуации не было. Это тоже как бы нормально, да, такое может быть, когда банк, который ставит терминал в том или ином магазине, он не работает с конкретным эмитентом, да, с конкретным банком, а с другими он работает. Плюс может быть такое, что в некоторых странах работает только снятие, например, через банкомат, либо только покупки через терминал, да, а снять наоборот нельзя. Такие нюансы тоже могут быть. Вышел новый закон в мае месяце о снятии ограничений по переводам между своими собственными счетами. То есть я могу сама себе переводить неограниченное количество денег. Это правда? Да, но там все равно есть определенные ограничения, да, которые, во-первых, сам банк может устанавливать, да, в связи с политикой своей тарифной, там, по безопасности и так далее. А так, то, что с законом строго предусмотрено, до 30 миллионов рублей без комиссии можно переводить из банка в банк внутри, по своим счетам. То есть у меня счет есть в банке А, я могу перевести в банк Б до 30 миллионов без комиссии. Вот такую штуку сделали. Почему? Потому что 100 тысяч все-таки небольшой лимит. Правительство уже декларирует, даже в нашем регионе уже средний заработок, да, больше 100 тысяч рублей. И люди, чтобы не снимать с одного банкомата, не ходить, не тратить время, да, вот им действительно сделали такую опцию. Я считаю, что это удобно и абсолютно правильно, когда между своих счетов нет ограничений в пределах такой большой суммы. А в другой банк, другому человеку переводить, там, да, за комиссию, там есть определенный лимит, в рамках которого без комиссии, свыше с комиссией. А при снятии наличных денег в банкомате могут возникнуть какие-то проблемы?
За границей? Нет, именно в России, вообще в целом, ну и за границей, если мы уж говорим о загранице. Могут быть проблемы, да, если в банкомате нет денег, например. Бывает и такое? Бывает и такое, да, действительно, потому что банкомат, он все-таки имеет определенную емкость, да, и определенную частоту там инкассации, да, которая исторически сложилась. Но никто не исключает, что может прийти перед вами человек, который снимет очень большую сумму, да, которую обычно не снимали, и в этом банкомате деньги закончились. Либо закончился определенный номинал, например, да, либо, ну, сломался банкомат и так далее. Вообще, в целом, таких ограничений на законодательном уровне нету, да, у людей должно быть право снимать наличными, если им так удобно, да, тем более не вся страна покрыта эквайринговой сетью, да, не в каждом магазине можно по тем или иным причинам оплатить. Сейчас, конечно, ситуация намного лучше, но есть элемент там связи труднодоступных сел, поселков, особенно для нашего региона это актуально, для севера это актуально, когда связь нестабильная, иногда даже света же нету, да, Ну, какой да, там связь. такое, да. Вот, соответственно, всегда должен быть вариант налички. А наличку, чтобы получить, это только через банкомат сейчас, потому что в кассы банка они тоже оптимизируются, банковский бизнес не стоит на месте, и для улучшения своих финансовых показателей, да, вот такие способы. А так в целом... Кассы может и не быть в каких-то Кассы может отделениях. быть и не быть, да, и таких офисов становится все больше и больше без кассы, да. Там стоит банкомат вместо кассы, любые операции делаем онлайн. Мгм. А за границей в каких банкоматах вот безопаснее всего снимать наличные? Ну, вот такого понятия, да, на самом деле, каких банкоматов нету, каких банкоматах безопасно снимать. Вот если вот про модель говорим, если про банк говорим, такого нету. Но безопаснее имеется в виду с точки зрения, там, чтобы не попасть кто-то на не скимминговые да, условия, да, да. оборудования, чтобы не считали данные карты, то это в отделениях банков, либо в гостиницах, да, вот в таких. А если это на каком-то рынке, непонятном там закоулке, то лучше не пользоваться таким банкоматом. Но, если честно, вот таких банкоматов все меньше и меньше, потому что это же проблема, ну, мошенничества, скимминга, это же и репутационные риски для банков, поэтому такого все меньше и меньше становится. И, как правило, действительно люди обращаются либо в те банкоматы, которые у банков находятся в отделениях, либо в крупных таких торговых центрах, у которых определенная хорошая репутация, да, либо это, ну, административные здания крупные, да, там, аэропорт, может быть, вот так. Там безопасно должно быть. Но в любом случае береженого Бог бережет. Перед тем, как засунуть карту в банкомат, нужно убедиться, что он в принципе работает, да, что никаких накладок, никаких посторонних вещей, оборудования там на клавиатуре, на картоприемнике нету, и только после этого начать операцию. Да, это очень важный совет. И кроме карты МИР, какие еще карты международных платежных систем доступны гражданам России за границей, за рубежом? Ну, для использования имеется Для в виду, да? использования, да. Ну, мы знаем, что международные платежные системы Visa и MasterCard ушли из российского рынка, да, поэтому эти карты, они сейчас работают только внутри Российской Федерации, даже в дружественных странах они не работают, да, поэтому, на мой взгляд, они сейчас стали просто бесполезным пластиком. На мой взгляд, все должны пользоваться картой МИР внутри России. А есть дружественная платежная система карты, китайская платежная система UnionPay. Эта карта работает практически во всех странах, но есть нюансы, да. В зависимости от того, какой банк является эмитентом, да, и какой набор санкций на него наложен, ну, от этого зависит вообще, стоит ли с этим банком связываться, да, ради того, чтобы этой картой пользоваться за границей. Есть банки, которые, например, получили достаточно жесткие санкции от Евросоюза. У них есть карта UnionPay, но она работает в Юго-Восточной Азии, в Средней Азии, в Африке, там, в Латинской Америке, но в Европе не работает, например. А есть банки, чьи карты UnionPay работают в том числе в европейских странах. Скажу, вот где-то 7-8 стран, где вообще никакая карта не работает. Да? Это Соединенные Штаты, Канада, Великобритания, Австралия, Новая Зеландия, Израиль, ну и, соответственно, Украина в том числе. Да? Это те страны, в которых даже китайская UnionPay, выпущенная российским банком, не будет работать вообще никак. Там только с наличкой. Ну и есть ряд стран, где UnionPay, например, работает с особенностями. Да? Например, в Швейцарии она работает только если через Huawei Pay. То есть мы должны иметь телефон Huawei,
скачать туда приложение Huawei Pay и туда загрузить данные карты, чтобы она токенизировалась и вот уже таким образом рассчитываться. Сам пластик там не работает. Есть, например, Корея, да, где купить что-нибудь нельзя, можно только снимать наличные с этой карты. Есть, например, в южных странах Европы, где часть банков не обслуживают, часть банков обслуживают. Тоже вот эти нюансы тоже необходимо учитывать. Да? Поэтому золотое правило финансовой грамотности: не храни все яйца в одной корзине, диверсификация, что-то там на карте МИР, что-то на карте Union Pay, что-то всегда должно быть в наличке, особенно в текущей ситуации. Если раньше, лет 5-10 назад, можно было вообще без копейки налички ездить, я так ездил лично, да, только вот карты, виза, мастеркард, и пользовался прекрасно, был доволен. Мили, баллы, бонусы, кэшбэки, все это было, прекрасно получали. Сейчас, конечно, уже нужно быть немножко прошаренным, изучать ту страну, куда уезжаешь, примерно прогнозировать вероятность тех или иных санкций, особенно в период. Если на короткий срок, то, наверное, малая вероятность. Если на полгода уехать, то за полгода можно много чего произойти. Да, сейчас события очень быстро развиваются, поэтому, конечно, там наличка, кэш. По Якутии вы путешествовали с семьей? С семьей, в основном только к родственникам, да, по районам ездим. А так путешествовать целенаправленно, чтобы в неизведанное, не было такого. Командировки и вот к родственникам. И все, да? Пока все. А планируете? Да. У нас есть что посмотреть, правда? Да, у нас республика большая, по большому счету она как Индия, да, если бы она была независимой, она была бы 7-й, 8-й страной, да, по площади. Это самый крупный административный субъект вообще, административная единица в мире. И природа у нас просто суперская, конечно, путешествовать нужно. Вот. Да, и давайте дадим несколько простых советов телезрителям, как себя обезопасить в отпуске, вообще в целом, как правильно подготовиться к отпуску именно в отношении денег. Базовое, да, не хранить все яйца в одной корзине, раскидать их по разным карманам. Что-то наличка обязательно должно быть, да, что-то должно быть на карте, которая принимается в той стране, которая есть. В принципе, можно карту Union Pay взять, если карта МИР принимается, там тоже определенные денежные средства. Можно также пользоваться картой, воспользоваться услугой, заказать карту зарубежного банка и, получив эту карту, там уже в любую страну можно поехать и пользоваться в неограниченном количестве. Можно также воспользоваться, например, кредитной картой. Почему? Потому что у кого нету кэшбэков, мили, кто-то, может, не считает, кто-то, может, не нуждается, а у кого-то другие приоритеты. Да? Отпускные там, деньги положил на накопительный счет, кредитной картой пользуешься, получаешь те же самые кэшбэки, бонусы, и еще в льготном периоде погашаешь. Тоже интересно может быть, выгодно может быть. Да? Кстати говоря, может быть, не совсем про карты, да, а про кредит скажу. У меня была вот такая ситуация, когда я сам-то все больше мотивирую людей к накопительству, к сбережениям, к инвестициям, да, потому что наш регион, к сожалению, больше потребляет, чем накапливает по статистике. Но вот в этом году у меня была ситуация, как раз-таки на Кубу, когда ехал, когда лучше бы я прокредитовался, да. Я ждал как раз годовую премию, зарплату, чтобы купить всю путевку и так далее. И я еще рассчитывал на то, что эта путевка ближе к дате станет горящей. Но моя ставка не сыграла, путевка стала дороже на 100 тысяч рублей. Если бы я взял, например, кредит, то я бы заплатил в процентах 20 тысяч рублей и сэкономил бы 80. Получилось так, что даже высокая ставка по кредиту, она оказалась для меня, была бы дешевле, да. Поэтому вот этот момент тоже нужно учитывать. Каждому индивидуально, здесь нет единого совета для всех, тем более же в разное время будут смотреть нашу передачу, да, кто-то раньше, кто-то позже. И этот момент нужно учитывать. Иногда бывает, что кредит действительно путевку, особенно в некоторые страны, дешевле взять как можно раньше, за полгода. И даже переплата по процентам, она может вам позволить сэкономить на самом-то деле на это. Да, если тем более льготный период есть, то можно вообще не переплатить. Что касается расходов, необходимо сделать список. Вот мой личный лайфхак, да, тех людей, кому нужно принести сувенир, и примерно что, на какую сумму, да, чтобы уже определить бюджет. Очень классный лайфхак. Да. Мы с супругой прямо в телефоне пишем список, в WhatsApp друг другу отправляем, корректируем, потом вычеркиваем. Вот этому купили, вот этому купили, вот этому купили. И заранее мы планируем в том числе подарок, какой конкретно, да, вот этот коллекционирует это, вот этому то купить, да. И чтобы время на это не тратить, мы сразу знаем, что покупать. Вот, тоже, такой вот совет.
Кому зайдет, кому не зайдет. У кого-то, может быть, другие свои лайфхаки есть. И отпуск, он тоже планируется, да. Ну, это же как совет, Да, получается, конечно. да, сколько-то дней я должен там проваляться, обязательно должен в какую-то экскурсию сходить, да, вот, как-то так. А с детьми, если едете, вот вы ездили с ребенком, Да. Какие трудности вот возникали с ребенком? Как подготовить вообще и ребенка, и если это взрослый ребенок, Ну, если маленький вот, ребенок, что-то может В быть? части подготовки, наверное, здесь больше моя супруга сыграла роль, да, что она там делала, я не знаю, но самое главное, мы рассчитали, сколько нам подгузников надо, сколько мы дней там будем, сколько там детского питания надо, да, молоко детское, да, вот это все мы хорошо рассчитали. Мы, наверное, больше переживали за то, как перелет выдержит. Но он выдержал вообще абсолютно нормально, 14 часов. Нам было сложнее, если честно, чем ребенку, потому что до Москвы мы даже летим, это просто кошмар какой-то. Тут 14 часов. И, кстати говоря, только перед полетом осознал, боже, куда я подписался, да, 14 часов, надо было в Турцию полететь. Но прямо море, океан, все компенсировали, прям солнце. Поэтому вот с ребенком действительно нужно, во-первых, понимать то, что ребенок что-то кушает, да, как он кушает, например. Если это страна с экзотической кухней, например, то ребенку может не зайти. Ну и что ты потом сделаешь, да? Таблетки обязательно нужно предусмотреть. При этом надо понимать, что в какую-то страну нельзя таблетки завозить, да, например. Это тоже нужно изучить. Потом в какие-то страны нужны, может быть, какие-то вакцины, да, потому что, ну, разные же болезни везде бывают, там, и насекомые, да, чтобы быть защищенным. Ну и расходы обязательно, да, ребенок, он тоже хочет, да, может быть, ему будет скучно все там 10 дней условно быть на пляже, может, ему в детский центр, может быть, там тоже что-то купить обязательно нужно, да, это тоже нужно Аниматоры те же, да? Те же аниматоры, то, может быть, там одежда какая-то другая нужна будет, да, в общем, на непредвиденные какие-то вещи все равно нужно предусмотреть определенную сумму денежных средств. Вот. Ну, сейчас есть интернет, и все можно, в принципе, прогуглить и посмотреть, и все цены, и маркетплейсы, они доступны по всему миру, в принципе. Да, интернет, форумы, все посмотреть, прочитать, не полениться, да. Также, конечно, если эта страна такая, скажем, распространенная для туризма, да, то можно и у знакомых узнать, да, что там не написано, что учесть и так далее. Но только на знакомых этого оказывается недостаточно. Интернет все-таки тоже, ну, помогает на другую сторону посмотреть, на те вещи, на которые, может быть, забыли, либо не обратили внимания знакомые подсветить. Нам, например, это очень помогло. Ну и не полениться, конечно, перед поездкой сходить в банк, проверить все счета, проверить свои счета у судебных приставов и так далее. То есть это все, чтобы не оказаться на границе там, с тем, что не выпускает там, в другую страну. Да, абсолютно верно. Спасибо большое, Афанасий Иванович, вам за интервью, за то, что пришли к нам в очередной раз в нашу программу, рассказали очень много интересного. Ждем вас в наших новых выпусках. Спасибо. Несколько советов для тех, кто собирается в отпуск. Первый совет. Не занимайте деньги на отпуск. Оставьте кредитную карту дома. Брать кредит на отпуск – это очень плохая идея. Представьте ситуацию. Вы вернулись из отпуска, вышли на работу, испытываете, понятное дело, по этому поводу стресс. В семейном бюджете после отдыха дыра, а вас поджидает первый платеж за кредит. Заряд положительных эмоций, полученных на отдыхе, в такой ситуации закончится быстрее, чем память в телефоне от отпускных фото и видео. В идеале заранее запланировать отпускной сезон и откладывать на него немного средств каждый месяц. Либо пересмотреть свои планы на отдых в сторону более бюджетных, но при этом не менее эмоционально насыщенных вариантов. Второй способ. Поставьте себя в финансовые рамки. На банковской карте, которой вы планируете расплачиваться, лучше не хранить все имеющиеся деньги. В таком случае есть риск, что вы потратите их все, и после отпуска придется занимать, чтобы дожить до зарплаты. Оставьте на карте только сумму, предназначенную именно для отпуска. Кроме того, карту могут украсть или потерять, а значит, есть риск остаться без денег. При этом стоит использовать преимущества банковской карты. Например, оплачивать ею все покупки и услуги во время отпуска, если она предусматривает начисление кэшбэка. Совет третий. Спланируйте спонтанные покупки. Да, и такое возможно. Избежать неожиданных и спонтанных трат на отпуске бывает трудно.
Поступите хитрее, спланируйте спонтанные покупки, выделите определенную сумму, которую можете на них потратить. Ее можно хранить на отдельной карте, которую можно будет использовать только для этой цели. Так вы будете четко видеть остаток и понимать, сколько еще можно потратить на сувениры. Четвертый совет. Всем ребятам пример. Совместный отдых с детьми может стать испытанием для семейного бюджета. Как правило, в поездке для них возникает множество соблазнов. Нужно быть готовым объяснить ребенку, что такое деньги, откуда они берутся и как работают. В то же время стоит помнить, что дети лучше усвоят эту информацию, если будут видеть, что вы сами правильно распоряжаетесь финансами. Пятый совет. Имейте несколько кошельков. Не стоит хранить все средства в одном месте. Помимо банковской карты стоит иметь какую-то сумму наличных. Это позволит застраховать себя от проблем и с оплатой услуг. И в случае потери денег или карточки. Готовь сани летом, а телегу зимой. Очень финансово грамотная народная мудрость. Готовиться к отпуску стоит заблаговременно. Посмотрите наш первый выпуск на официальном канале Якутия-24 в социальных сетях, где мы очень подробно описываем метод ведения накоплений на определенные цели. С вами была Рита Якушева и передача про деньги. До новых встреч в эфире.